Здравствуйте. Кто пытается сделать сигнализацию, чтобы хорошо работала? Самый лучший вариант вот так вот делать. Вот так вот сделайте. Моторчик. Все, вот она будет работать четко. Видите, все работает четко. Даже сигнализацию сейчас показываю. Вот запираю. Видите, закрылась. Все четко работает. Вот кому полезная информация будет, я буду очень рад.